Пассажиропоток вот где-то по сравнению с прошлым годом возрос на 25%. То есть это довольно существенно. Грубо говоря, 5 миллионов человек пересекло границу. В соответствии с этим могу сказать, что Харьковский аэропорт где-то в 4 раза увеличилось количество рейсов. И прилетаемых пассажиров. Немножко меньше по Львову, по Донецку, там где-то в 2-2,5 раза, ну, можно даже сказать в 3 раза. Борисполь, как всегда, много пассажиров обслуживает, там где-то в 3 раза также увеличилось количество пассажиров. По Укрзалезница по железнодорожным перевозкам существенно увеличилась перевозка пассажиров внутри страны, где по внутреннему сообщению перевезено около 2 миллионов пассажиров. Внутри страны, как и обычно, передвигается больше железнодорожным транспортом. С 8, например, по 14, с 15 по 22 число мы взяли. Так вот, внутри страны было перевезено миллион пятьсот пассажиров. А сейчас уже на 300 тысяч больше только за эту неделю. Задача транспортно обслужить и не оставить без внимания любого пассажира, который находится в нашей стране.